Качаешься на ветру. И уши сдувает, да, Юля? У-у-у! Сдувает. Тебя раскачать? Сова. Чуть-чуть. А то ты уже остановилась почти. Давай раскачаем. Вот так, смотри. Оба. Здорово же. Только у тебя скоро опять качелька вон там перетрется. Туча идет, опять дождь будет, да? Вот, я тебе завидую, сова. Я бы тоже хотела себе качельки здесь. Но у меня нету. А у тебя есть. Да? Она не понимает, нравится ей это или нет. Ну, раз сидит, значит нравится. Раскачиваемся перед бурей. Скажи, такие качельки надо над обрывом. Все, ты слезть хочешь? Остановить? Или ты что-то увидела опять такое? Ну, они сейчас остановятся. Юль, я, конечно, понимаю, что вот ты сама хозяйка своему фэншую, но они же даже уже... Я думала, они хоть чуть-чуть выживут, но она продолжает их жрать даже сейчас. Бедные. Бедные кустики. Вот что с ними сова сделала. Посмотрим весной, захотят ли они жить или нет. По-моему, они уже не очень... Ой! Ой! Угува! Ладно, угу, пойду я доски от дождя убирать.